Добрый вечер. Добрый вечер, ребята. Добрый вечер, Коксик. Коксик, а что это ты загрустил, а? Вот кажется мне, еноточ, что я ни на что не гожусь. Как? Добрый вечер. Простите, что опоздал немного. Сегодня же мы должны были сказку рассказывать. Эх, Лёш, не до сказок мне сегодня. Да, Лёш, что-то загрустил наш Коксик. Да? Да. Кокс, а что случилось? Ну, то и случилось. Вот ты и Енотыч, вы взрослые, все знаете, все умеете. Вон Шуня, хоть и маленькая, но умная. А я... А что ты-то? А я непонятно какой маленький котенок. Коксик, ну как же это непонятно какой? Ты же наш, шишкинский. Тебя все так любят. Да, да. Из чего это ты, Коксик, решил, что ты непонятно какой? Да, Енотыч, мне кажется, тут без сказки не обойтись. Ты думаешь, поможет? Ну, я надеюсь. Так, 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 так. А какая сказка? Сказка о братьях, которые пережили морскую бурю. Интересно, интересно. Коксик, Коксик, Алёша, оказывается, специально для тебя сегодня сказку принёс. Хочешь послушать? Ну, хочу. Конечно, хочу. Кто ж сказки-то не любит? Ну, тогда слушайте. В те стародавние времена, когда облака были похожи на птиц, а море вечерами разговаривала с рыбаками, в одном городе жили 5 братьев. Когда впятером мы беремся за дело, то нам не страшны никакие преграды. Ведь каждый из нас в чем-то очень умелый. Любому труду мы всегда очень рады. Нас 5 братьев и вместе мы сила. Была бы работа, и солнце светило. Все 5 братьев были действительно очень разные. Один был высокий, другой ловкий, третий сильный, четвертый умный. А 5-й, самый младший, был самым маленьким, зато был большой весельчак. Ну что, братья, пора нам отправиться в море. Да, наловим рыбы, устроим большой праздник для друзей и для соседей. Снарядили братья корабль и отправились в море. Нас 5 братьев и вместе мы сила. Была бы работа, и солнце светило. А не пора ли нам возвращаться домой? Смотрите, надвигаются тучи, буря идет. Вот еще одну сеть вытащим и домой. Хороший улов сегодня. Но как только вынули рыбаки сеть, поднялась такая буря. Корабль подбрасывал на волнах, как скорлупу ореха. Небо загремело, пошел ливень. Ветер повалил мачту и понес корабль в открытое море. Неужели погибнем мы, братья? Мачта с парусом сломана, корабль вот-вот налетит на скалы. Мы заблудились в море. Что делать? Не волнуйтесь, братья. Я среди вас самый сильный. Попробую поднять мачту, и у нас снова будет парус. А я среди нас самый ловкий. Смогу даже в такую бурю поймать ветер в паруса, но только в какую же сторону плыть? А кто из нас самый высокий? Встану во весь рост, увижу, куда плыть. Сколько же нас будет носить по морю? Не волнуйтесь, братья, не зря же меня зовут умным братом. Так, вижу я по облакам и ветру, скоро эта буря закончится. Но, думаю, и этой малости нам не продержаться. Да, не продержаться, согласились братья. Приуныли, и никто из них уже не надеялся на спасение. И тут самый младший брат вдруг закричал.
Ну что же вы приуныли, братья? Давайте-ка повеселимся напоследок, буре порадуемся. Песню ей споем. О, и то верно. Запевай, братцы. Все легче будет. Когда впятером мы беремся за дело, то нам не страшны никакие преграды. Ведь каждый из нас в чем-то очень умелый. Любому труду мы всегда очень рады. Нас пятеро братьев и вместе мы сила. Была бы работа и солнце светило. И как только спели они свою песню, и вправду из-за туч вышло солнышко, море успокоилось, и вдали показался родной берег. Братья, а ведь победили мы бурю! И каждый из нас общему делу помог. Потому что вместе мы – сила! Да, какая сказка интересная. Слышал, Коксик? Все друзья нужны друг другу. И моя помощь тоже нужна бывает. Еще как, Коксик. Мы без тебя ни одного дела не сделаем. Здорово! Ну, а теперь давайте прощаться с ребятами, ага. А то поздно уже. Генуч прав. До завтра. Всего доброго, друзья. Добрых вам снов. Храни вас Господь. Время чудес пролетело. Спит Шишкин лес до утра. И всем детишкам в постели тоже ложиться пора. И всем детишкам в постели тоже ложиться пора. Будем гостить каждый вечер в этих чудесных краях. Ждем с нетерпением встречи доброй вам ночи, друзья. Ждем нетерпением встречи доброй вам ночи.